Сегодня у нас очередная серия про дефицит. Наталья Юрьевна, скажите, пожалуйста, дефицит? Ну, дефицит. В общем, вы поняли. Хотите черный верх, белый низ. Хотите черный верх, белый низ. В общем, друзья, что хотите, то и сделаем. Делаем мы сами на собственное производство. Делаем как для себя. Даже еще лучше. Вот у данного камина, например, черный низ, все остальное белая эмаль. Ну или там черная эмаль, да? Вот. Можно сделать черный низ и черный верх. Можно сделать все черным, можно сделать все белым. А вообще можете выбрать любой цвет, который хотите. Вот. Делаем мы хорошо, самому нравится. Обратите внимание, как у нас вот сделано, да? Кто хоть немножко, сейчас вот не фокусируется, кто хоть немножко понимает в мебели, да не то что в мебели, а вообще в красивых вещах, да, смотрите, каким вот массивом, да, цельным это сделано, да, также и низ, также и колонны, да. Я вот вам сейчас для примера покажу, как делают одни наши конкуренты, да. Эти, конечно, не очень хорошие люди из другого города, не буду говорить, кто такие, но вот обратите внимание, когда вам что-то хотят втюхать, видите как? Из щепочек одну на другую наложили, и вот она, да? Нехорошим словом называется, и люди эти нехорошие, жадные люди. Мы делаем хорошо, тратим больше времени, тратим больше денег на зарплаты столярам, но результат должен вас радовать, а не так вот, чтобы втюхали и до свидос. Обратите внимание, да, в каком интересном стиле сделан камин, да, это современный хай-тековский стиль. И вот колонны у него сделаны вот такими вот углами вперед, да, такими вот топорками такими, да, если можно сказать. Смотрится очень необычно, интересно. Значит, вот здесь сейчас установлен очаг 42 дюйма. Сам камин в ширину или в длину, другими словами, 1,65 м, высота 75 сантиметров и толщина камина, либо глубина 35 сантиметров. Но размеры мы делаем любые, поэтому это вот не принципиально, то, что я вам говорю, да, а принципиально то, что вот какой скажете размер, мы такой размер вам и сделаем. Вот, например, в 1,65 м сюда идут очаги, значит, от 36 дюймов до 42. Вот это как раз 42 дюйма. Можно 36 подешевле, можно 40 дюймов. Можно вообще поставить сюда очаг 3D, который работает на водичке, да, он открытый очаг без стекла. В общем, под видео, смотрите, появится описание, да, по ссылочке зайдете и попадете на наш сайт. Вот и там будет описание подробно, какие очаги вот именно в данный размер подходят и сколько с каждым из очагов будет стоимость за комплект. Вот. Ну, а если вдруг лень вам будет самим разбираться, звоните, всегда подскажем. Не забудьте подписаться на наш канал. А теперь надо подписаться даже не на один канал, а бог знает их сколько, я даже сам уже запутался, сколько. Сколько, Наталья Юрьевна, у нас каналов? А? Сколько у нас теперь каналов? Давай считать. Один канал у нас на YouTube, он и был. Потом, когда нам всем пообещали, что YouTube закроют, значит, мы завели канал на Яндекс.Дзене, это 2. Завели канал на Телеграм-канале, это 3. Завели канал на где еще? На Рутюбе, 4. И, мне кажется, еще где-то. В общем, 4 канала у нас точно есть. Заходите, кому где удобнее пользоваться, ставьте лайки. Лайки мы любим, подписчиков мы вообще обожаем. Вот, заказывайте, звоните. Всего вам доброго.